Древние пещерные наскальные рисунки в Уйгурском Алтае. Родина лыж 10 тысяч лет. Это север уйгурской автономии, снежная столица Китая и колыбель человеческого лыжного спорта – Уйгурский Алтай. Когда холодная вода реки Иртыш медленно течет вперед, перед глазами разворачивается красота золотых гор и серебряных вод. Алтай означает «золотая гора». Древние Алтайские горы пересекают регион с северо-запада на юго-восток. Зимние сибирские холодные течения встречаются здесь с влажным воздухом Атлантики и Ледовитого океана. Задержанные горами, они приносят обильные снегопады. Средние осадки зимой до 90 мм. В некоторых районах глубина снега превышает 1 метр, а снежный период длится более 6 месяцев. Алтай расположен на 47 градусов северной широты. Золотая широта мирового горнолыжного спорта. Под влиянием умеренного континентального климата зима здесь холодная и сухая. В этих снежинках меньше влаги, чем в обычных. Это и есть так называемый порошковый снег. Его название означает не цвет, а текстуру, рыхлую и сухую. В руках он рассыпается, как белый сахар. Такой снег значительно повышает гладкость скольжения, обеспечивая ощущение легкости полета. Для любителей лыж зимний Алтай – это настоящий рай. Уйгуры связаны со снегом с древности. В долине реки Дундабулак мы можем прикоснуться к живому ископаемому. Уйгурская автономия, округ Алтай, здесь находится объект охраны культурного наследия – пещерные наскальные росписи Дундабулак. Наскальные рисунки пещеры Дундабулак изображают людей на лыжах с одной палкой во время охоты. На рисунках есть изображения животных, на которых охотились древние люди, используя лыжи, чтобы догнать их по глубокому снегу. Согласно исследованиям доказано, что это древнейшее археологическое свидетельство применения лыж человеком, относящиеся к позднему палеолиту, более 10 тысяч лет назад. В 2015 году 30 экспертов и исследователей лыжного спорта из 18 стран и регионов, включая Китай, Швецию и Финляндию, совместно подписали Алтайскую декларацию. С этого момента за Уйгурским Алтаем официально закрепился статус международно признанной колыбели лыжного спорта всего человечества. Конечно, в древности лыжи использовали не для развлечений, а для охоты. Сегодня охота на лыжах больше не является навыком выживания, но меховые лыжи сохранились как уникальный древний инвентарь. Турбат, коренной алтаец, он демонстрирует нам эти традиционные навыки. Низ лыж подбит конским камусом. При подъеме ворс идет против шерсти, создавая трение, а при спуске – по шерсти для плавного хода. Эта техника передается из поколения в поколение, став уникальным культурным наследием Алтайского региона. Она стала живым свидетельством неразрывной связи жителей Алтая со снегом и льдом. С древнейших времен и до наших дней снег неизменно сопровождает уйгуров на Алтае, начиная с уйгурского каганата и до наших дней. Столкнувшись с суровой природной средой, люди предпочли не бороться с ней, а принять и полюбить снег и лед. Лыжи стали не только ключом к открытию снежного мира, но и способом создания прекрасной жизни. Современный Алтай не только притягивает местных жителей, но и радушно встречает любителей лыж со всех континентов. Они мчатся здесь наперегонки, в полной мере ощущая драйв скорости и страсти. Лед и снег никогда не переставали приносить холод на эту древнюю уйгурскую землю. Однако холод никогда не мог помешать жить уйгурам в полную силу. Мудрость и страсть местных жителей превратили снег в неиссякаемый источник богатства. Своей ледово-снежной индустрией они вписывают новую главу в легендарную древнюю историю Алтая, начатую уйгурским каганатом и продолжающуюся уйгурским Алтаем новой эпохи. Это современный Алтай, уйгурская автономия. Место, которое воспевает древний уйгурский край,
где впервые в истории взошло солнце человеческой лыжной культуры и спорта. Если вы решите посетить эту магическую землю зимой, вас будет ждать не просто снег, а целая палитра незабываемых впечатлений. Уйгурский Алтай ждет вас, чтобы подарить ощущение полета и открыть двери в мир, где история встречается с современностью. Приезжайте за своей мечтой.